Оккупанты лезут по трубам в Европу и захватывают колыбель человечества. Маск грозит выключить Украину, а вице-президент спрятался за спину дочери. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире Нехта. Самые важные и интересные новости. Дроны побили рекорд дальности. Массированный удар по РФ. Маск играет мускулами, говорит: помните, я Путина вызывал на бой? Теперь отключу вам Starlink. Новая шпионская сеть в Европе раскрыта из-за раздолбайства оккупантов. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, не забывайте оставлять комментарии и не забывайте подписываться на каналы. Все это очень несложно. Поехали. Там, где Россия не может пустить газ, пускает своих военных. Силы обороны Украины подтвердили, что российские войска шли по неработающему газопроводу, чтобы закрепиться в Судже. Но план провалился, их засекли и накрыли ударами. Правда, о второй части пропаганда умалчивает. Украинский генштаб уже опубликовал видео, где по трубам движется группа российских солдат. По данным СМИ, они могли использовать старый газопровод Уренгой-Помар-Ужгород, по которому до января 2025 года Россия качала газ в Европу. Путь был Уренгой-Помар-Ужгород еще формировался при Советском Союзе, почти в рост человека. До батальона пытались сюда пройти, на выходе в других местах заблокировали их и, соответственно, большую часть уничтожили. Мы маневрируем. И вот здесь Суджи сейчас очень жаркие бои, ну и возле Новенького. Это как бы такие очень тяжелые участки, но за счет именно резерва, то, что я указал, мы сейчас отбиваем противника и, самое главное, уничтожаем громадное количество войск. Десант через газовые трубы. До этого труба канализационная в Авдеевке была. Подземная армия мусорщиков, получается. Илон Маск снова поджигает информпространство. Он заявил, что Starlink — это, цитирую, «основа украинской армии». И если он отключит систему, то весь фронт развалится. Ну, еще напомнил, что это он вызывал Путина на поединок в ринге. «Меня тошнит от многих лет бойни в тупике, в котором Украина неизбежно проиграет. Любой, кто действительно заботится, действительно думает и действительно понимает, хочет, чтобы мясорубка остановилась». Реакция последовала мгновенно. Маска обвиняет в том, что он играет на руку Кремлю, шантажируя Украину. Ранее он уже ограничивал работу Starlink, мешая атакам ВСУ. Но оказалось, что российская армия на передовой использует те же терминалы Starlink, только нелегально. И выходит, что заглушив сигнал для Украины, он может оставить без связи и оккупантов тоже. Кроме того, оплачивается украинский Starlink польскими ресурсами, и Варшава уже высказывала свое негативное мнение по этому поводу. Ну а мы с вами говорили в предыдущих выпусках Нехта Лайв о том, что в Европе ищут замену Старлинку. Будет ли новый скандал? Как думаете? Пишите в комментарии под этим видео обязательно. США запретили Украине доступ к спутникам Максар, но, как выяснилось, это не остановило поток данных. Financial Times сообщает, что украинские военные могут получать снимки через третьи страны, партнеры США. Любой из наших коммерческих клиентов, являющихся партнерами и союзниками США, могут использовать данные, которые они покупают у нас, так, как они считают нужным. Это включает обмен данными со своими союзниками, такими как Украина. Запрет Белого дома оказался формальностью. Вашингтон пытался заблокировать разведданные для Киева, но схема все равно работает. Украинские дроны ставят рекорды. Впервые долетели до Чувашии. Минувшей ночью они атаковали российские заводы и нефтебазы. Самые заметные результаты — это нефтебаза «Буревестник» в Чувашии. Впервые беспилотник долетел так далеко вглубь России. Новолипецкий металлургический комбинат — это один из самых крупных заводов в РФ. И НПЗ под Рязанью — очередной удар по нефтепереработке. Минобороны РФ заявляет, что сбило 88 якобы украинских дронов за ночь. Далеко не факт, что эта цифра правдива, но атаки продолжаются, и украинские беспилотники бьют по все более важным целям. Справедливости ради, и чтобы не представить Украину агрессором, тут можно сравнить. Воздушные силы отчитались о том, что сбили 73 российских беспилотника и еще 37 потеряны для радаров.
США тормозят удар по теневому флоту России. Вашингтон заблокировал предложение Канады создать в рамках G7 спецгруппу для борьбы с российским танкерным флотом. Bloomberg сообщает, что США смягчают формулировки в отношении Москвы, тогда как против Китая, наоборот, требуют жесткости. Но и это еще не все. По данным источников, США пытаются вычеркнуть из итогового заявления саммита Большой Семерки слово «санкции», а фразу о способности России вести войну заменить на более мягкое «получать доход». Пока текст окончательно не утвержден, но очевидно, что в G7 идет серьезная борьба за формулировки. Почему Белый дом вдруг начал смягчать риторику против Кремля? Странно. Вы как думаете? Пишите в комментарии под видео обязательно. Вице-президент США раздувает скандал о преследовании его дочери, но вся легенда быстро посыпалась. Джей Ди Венс заявил, что во время прогулки проукраинские активисты якобы преследовали его 3-летнюю дочь. По его словам, пришлось поговорить с протестующими, чтобы защитить ребенка. Но оказалось все иначе. Активисты утверждают, что они вообще не обращали внимания на Венса, просто мимо проходили. Когда я гулял с моей 3-летней дочерью, за нами по пятам шла группа протестующих и кричала «Слава Украине!», пока моя дочь все больше беспокоилась и боялась. В основном это был уважительный разговор, но если вы преследуете 3-летнего ребенка в рамках политического протеста, вы дерьмовый человек. В комментариях вице-президента разнесли. Один из самых популярных ответов: если вы позволяете Путину убивать 3-летних девочек, то вы плохой человек. Теперь Венса обвиняют в политической манипуляции и использовании ребенка в качестве щита. После разоблачения российской шпионской группы, связанной с ФСБ, британские силовики выявили новую активность спецслужб РФ в стране. Ранее в Лондоне задержали 6 граждан Болгарии, которые следили за журналистами-расследователями Христо Грозевым и Романом Доброхотовым. Группу контролировала ФСБ, но после арестов операции перешли под управление ГРУ. По информации Доброхотова, речь шла о похищениях и об убийствах, рассматривались разные версии. К примеру, Христо Грозева, согласно утечкам информации, хотели похитить, накачать наркотиками и запереть в надежном месте. Но сначала горе-разведчики несколько недель следили не за тем домом, допустим, а потом и вовсе раскрылись. Вот, например, видео, как Христо Грозев удирает от них на самокате. Накануне жюри присяжных в Лондоне признало 3 участников группы виновными в шпионаже, и еще 3 ранее признали свою вину. За всей операцией стоял бежавший в Россию Ян Марсалик, бывший топ-менеджер Wirecard, который организовывал шпионские миссии в интересах Москвы в Европе. И только раздолбайство исполнителей сорвало все операции. Самое важное, что периодически в переписке они упоминают, что вот нам ФСБ разрешило это и это, вот нам попросили это и это. То есть совершенно четко из переписки, которая оказалась в руках правоохранителей, следует, что они действовали по задаче ФСБ и от них ждали отмашку. Поэтому, например, когда они позже уже начинают обсуждать мое похищение, там у них уже конкретно все было распланировано, меня не хотели похитить и вывести из Британии на лодке. Британская полиция не комментирует детали, но очевидно одно: российские спецслужбы продолжают активную работу в Европе. 12-летняя Фатима Салимани покончила с собой после того, как семья принуждала ее к браку с родственником. Когда девочка сопротивлялась, отец ее жестко избивал и оскорблял, угрожая убийством. Фатима предупреждала семью о намерении покончить с собой, если давление не прекратится. Ранние беременности, материнская смертность среди несовершеннолетних матерей, депрессии, самоубийства, отчисления из школ, разводы — это только некоторые из разрушительных последствий таких браков. Иранская правовая система не только не предотвращает эти нарушения прав человека, но и узаконивает их через дискриминационные законы.
Колыбель человечества. Село Михайловка Херсонской области оккупировано россиянами. Генетические исследования под руководством Дэвида Райха из Гарварда подтвердили, современные европейцы и значительная часть населения Евразии в целом происходят от ямной культуры древних кочевников, живших 5000 лет назад на территории современной Украины, и село Михайловка на Херсонщине было определено как генетическая колыбель ямной культуры. Они первыми приручили лошадей, использовали колесные повозки и распространили индоевропейские языки, ставшие основой для латинского, греческого, английского, русского и сотен других. Ямники смешались с местным населением, затем завоевали огромные территории от Португалии до Монголии. Их экспансия привела к уничтожению коренных мужчин и интеграции женщин в их общество. В результате их гены и культура стали доминирующими. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал и про кнопочку «Супер спасибо» тоже не забывайте. На этом у меня все. До встречи и хороших вам новостей.